Укрытия комары нам делать не помешают. Отсутствие топора, пилы и ножа существенно усложнит его постройку. Определяем порядок действий и тип укрытия. Пора начинать сбор древесины. Берем все, что можно. А без инструмента взять можно немногое. Небольшой сухостой и валежины. Солнце выходит на закат. Небо постоянно гремит. Но дождя пока нет. И это нас очень радует. Валить небольшой сухостой несложно. Сложно отделить ствол от корня или от держащих его волокон на стволе. Силу приходится применять в любом случае. Какой бы острый камень не был, перерубить сухие волокна вряд ли получится. А вот размягчить их вполне. Мягкие древесные волокна менее крепкие и рвутся гораздо легче.